С детства мамы нас учили добрым, вежливым словам. И если что-то мы забыли, то напомнить сможет нам. Перепеременка, перепеременка, музыка и шутки будут здесь слышны. Перепеременка, перепеременка. На себя посмотрим. Мы со стороны. Дорогие друзья, сегодня к нам на переменку пришли гости из театра зверей имени Дурова, дрессировщики Павел Дудченко и Юрий Ананьев. Пришли они к нам вместе со своим артистом. Вот видите. Юра, вот как, интересно, зовут вашего друга? Я назвал его Амур, потому что я с ним встретился в городе Комсомольске на Амуре. Ребята, кто еще раз хочет увидеть выступление нашего Амура, пожалуйста, приходите в наш театр, театр зверей имени дедушки Дурова, под руководством народной артистки республики, лауреата премии Ленинского комсомола Натальи Дуровой. Пожалуйста, Сережа, я вас тоже приглашаю, приходите к нам, мы всегда вас будем рады встретить. Спасибо большое. А с дочкой можно? Пожалуйста, приходите с дочкой. Юра, а... Что? Слушай. А как насчет билетов-то? Что билет? Ну, вы как будто ничего не понимаете, тоже делаете вид, не знаю. Вы же знаете, что в ваш театр невозможно достать билеты. Очень популярный среди детей и взрослых. Верно, Сережа, я совсем забыл. Я, ребят, для вас принес билеты в театр Вот зверей. это другое дело. В наш... Где же они у меня? Я потерял. А, вот, ребят, сейчас я вам билеты, смотрите, здесь... Что, один все? Один билет, ребят. Подожди. Тихо! Дети, ведите себя интеллигентно, на нас же смотрят. Вообще нехорошо с утра ссориться. Хуже нет, тут в воскресенье с кем-нибудь с утра поссориться. Да, Или расстроиться. А что же нам делать? Билет-то один. Один, а сейчас мы его... Сейчас мы проведем викторину. Верно, ребят, тем более, что викторина происходит от латинского слова «виктория», что означает «победа». Да, Сережа, ну а какая же у нас будет викторина? Математическая? Нет! Литературная? Нет! Зоологическая? Нет! Шуточная. Прекрасно. Самый веселый, самый находчивый получит этот билет. Согласны? Согласны. Нет, а что это за звук? Согласны? Да. Вот другое дело. Итак, Юра, ну вы сами не возражаете? Ну, я просто не вижу другого выхода из этого положения. Тогда мы попросим Юру быть в нашем жюри вместе со своим Дунаем, да? Да. Амуром. Простите, Амур. С Амуром. Пожалуйста. Начинаем нашу викторину. Я вам сейчас буду задавать вопросы, а вы должны очень быстро, ни на секунду не задумываясь, на них отвечать. Согласны? Да!
Итак, вопрос первый. Почему медведь зимой сосет лапу? Думаем, ну? Почему медведь зимой сосет лапу? Потому что в ней за лето накопилось много меду. Жюри. Вопрос второй. Вопрос второй. Чем питаются слоны? Очень сложный вопрос. Очень сложный вопрос. Думаем. Один хороший ответ, и вы на представлении в Театре зверей. Итак, чем питаются слоны? Дядя Сереж, я Да. знаю. Ну? Хоботом. Вопрос третий. Музыкант, играющий на трубе. Итак, следующий вопрос. Какие еще музыкальные инструменты, кроме труб, вы знаете? Стоп. Простите, а кто вы такой? Почему вы мешаете нам? Ведь надо задавать вопросы, по крайней мере, с разрешения жюри, а то и так даже неудобно. Прошу прощения, но нас так захватила ваша борьба. Я руководитель фольклорного ансамбля, а это его участники. И мы хотим уже с разрешения жюри принять участие в вашей викторине и задать один вопрос. Это другое дело, вы бы сразу и сказали. Ну что, жюри, можно? Пожалуйста. Какие музыкальные инструменты вы знаете? Рояль. А еще? Не знаете? Тогда посмотрите, на каких инструментах играют участники нашего ансамбля. Это колесная лира, это кобза, старинный шумовой украинский инструмент бугай. А вообще мы играем на многих инструментах Республик Советского Союза и стран мира. Да что вы говорите? Вы знаете, это очень интересный вопрос. Ваш на сегодняшний момент оказался самым интересным. Но вот ответ не совсем полным. Это почему? Ну как почему? Вы говорите, что вы играете на всех инструментах, а мы еще этого не слышали, да, ребят? Не слышали и не видели. Так что я предлагаю сделать небольшой перерыв в нашей викторине и послушать ваш ансамбль. С удовольствием.
Внимание, продолжаем нашу викторину. Следующий вопрос. У кого из нас самый тихий голос? У Нины. Почему ты так решил? Потому что когда ты подсказываешь, никогда ничего не слышно. Хорошо. Откуда берется электричество? Вы извините меня, но просто я удивляюсь, я просто удивилась такому вопросу. Я хочу сказать вам, что в наше время арифметики и кибернетики, понимаете, такой вопрос, откуда берется электричество. Понимаете, это каждый ребенок, вот грудного ребенка спросите, он сразу ответит, что как вы подходите к стене, поворачиваете выключатель и сразу электричество. Нет, ну не правильно. Ребят, у нас в гостях народная артистка РСФСР. Рина Зеленая. Я вас попрошу, только, пожалуйста, давайте задавайте вопрос, который полагается. Чтобы получить билет, давайте мне билет скорее, и я сразу сейчас же уйду. Можно ли утихомирить детей, если их утихомирить невозможно? Видите, как раз это я могу сделать. Как раз это единственное. Люди, послушайте меня. Я сейчас прочту вам несколько слов из записной книжки. Значит, к нам пришла тетя Оля со своей дочкой Ариной, и нам всем дали мороженого за таком отдельном маленьком столиком, и мы сидели, я сказала, знаешь, а наш-то Бобик-то еще нисколько мороженого не пробовал. Ты пойди поскорей, дай ему немножечко попробовать из твоего блюдечка. И она скорее пошла и залезла под столик, где Бобик сидел, а я не пошла, а вдруг я слышу оттуда через погодя, оттуда Бобик как завизгит. Ее мама закричала, там собака, там собака. Все скорее туда побежали. Я тоже пришла, и вдруг я вижу, Бобик выползывает из-под стола, и у него такое лицо, как будто бы что-то случилось. Ее мама закричала, она ее укусила. Она скорее схватила Танюшу за ручку, куда она тебя укусила. Скажи скорее, куда? Она тебя скорее укусила. А Танюша немножко заплакала и сказала, да никуда она меня не укусила. Да не она меня укусила, это я ее укусила. Вам букет от медведя. Его зовут Амур. Медведя. Букет мне. Спасибо большое. Большое спасибо. Рина Васильевна, тут для вас еще и записка. Если разрешите, я прочту. Дорогая Рина Зеленая, считаю, что билет надо отдать вам. Я тоже так считаю. Это совершенно правильно. Буду за вас хлопотать перед жюри. Об одном прошу, спойте. Всегда ваш Амур. Ну, это просто удивительно. Я как раз хотела, я именно хотела как раз песенку. Я самая, я длинная, я длинная шея, длиннее шеи нет. Я самая, я желтая, я самая, я тонкая, я длинно-тонко-желтая, желтее, чем желтый цвет. Я длинно-тонко-желтая, желтее, чем желтый цвет. Я бегаю, я листьями обедаю, я самые высокие листочки нахожу. Мне ползать не приходится, я просто шею вытяну и все пережую. Я просто шею вытяну и все пережую. Я самая,
Я самая я добрая. И всем, конечно, нравится мой тихий, скромный нрав. Я умный, я мечтательный, а слушать кто внимательно, тот понял обязательно, что я простой жираф. Тот понял обязательно, что я простой жираф. Тот понял обязательно, что я простой жираф. Наше состязание продолжается. Какое дерево-великан растет в Южной Америке? Повторяю вопрос. Какое дерево-великан растет в Южной Америке? Кажется, дело баб. Да ну что ты, не дело баб, а баба-дед. Ну, знаете, вас просто невозможно врасплох заставить. Сейчас я вам задам вопросик потруднее. В какое время дня лучше всего учить уроки? Смотря по обстановке. Тихо! Ну вот вижу, борьба становится более упорной. Почему листья зеленые? Потому что незрелые. Какие бывают черепахи? Извините, пожалуйста. Можно я тоже приму участие в вашей викторине? Видите ли, в чем дело? Я с детства мечтал попасть на представление театра зверей. А кто это? Это режиссер-мультипликатор. Пожалуйста, Саша, присоединяйтесь. Итак, вопрос для всех. Какова продолжительность жизни мышей? Это все зависит от кошки. Браво. Да, ребята, мне кажется, у вас появился серьезный соперник. Минуточку, минуточку. Этот ответ не засчитывается. Почему же? Ну, потому что своим ответом вы унижаете мышиное достоинство, а это некрасиво. Потом, самое главное, неожиданно. Я недавно видел ваш прекрасный мультфильм «Что случилось с крокодилом». Мне показалось, что вы любите животных. Теперь я вижу, что я в этом глубоко ошибался. Послушайте, в отношении мыши это была просто шутка. Шутка. Хорошо. В таком случае показывайте ваш мультфильм. Это и будет вашим участием в нашей викторине. Спасибо.
Итак, следующий вопрос. Амур, в чем дело? Что? А, понял. Вы знаете, у жюри есть просьба, будьте любезны, нам исполните какой-нибудь музыкальный номер. Можно к вам? Да, пожалуйста. А вы, собственно, по какому вопросу? По вопросу билета. Мне нужен один билет. Не для меня, а для сына. Он такой талантливый. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот его сочинения, отрывки из сочинений с 1 по 10 класс. Все в целости. Я специально записывал, собирал на всякий случай. А вдруг мой сын станет знаменитым писателем? Что? Настоящий? Да! Здрасте. Вот. Послушайте. На крыше было очень много голубей. Человек 40. Мальчики шли, дружно шлепая носами по лужам. Вот и так дальше, и в этом же роде, пожалуйста. Да. Не растеряйте, ради бога. Иванушка рос не по дням, а по ночам. Так, а на коне сидит Алеша Попович, он наклонился и щиплет траву. Да, способный мальчик. Вот, пожалуйста, смотрите.
Природа, услыхав, что потеплело, стала распускаться. Летчик взмахнул крыльями и обогнул шоссе. Нина не пошла в школу, и поэтому ее кусали мухи совести. Печорин свернул голову на бок и пошел вперед. Увы, должен вас огорчить, писатель, из вашего мальчика вряд ли получится. Возможно, у него обнаружатся способности в какой-нибудь другой области. Да. Итак, последний решающий вопрос. Можно ли собаку научить говорить? Можно. Будьте добры, ваш карандаш. Джек, ко мне. Что здесь написано? Кто же победил в нашем конкурсе, а? Просто не знаю, кому отдать предпочтение. Все так здорово отвечали. А вы знаете что? Пускай Амур сам выберет того, кто придет к нему на представление. Правильно! Итак, Амур, выбери победителя. С детства мамы нас учили добрым, вежливым словам. И если что-то мы забыли, то напомнить сможет нам. Перепеременка, перепеременка, музыка и шутки будут здесь слышны. Перепеременка, перепеременка, На себя посмотрим. мы со стороны. Если кто-то любит хвастать, Не умея ничего, от подобного несчастья сможет вылечить его. Перепеременка, перепеременка, музыка и шутки будут здесь слышны. Перепеременка, перепеременка, на себя посмотрим. мы со стороны. Па